Всем привет! Давайте разберем эту песню. Итак, ставим каподастер на первый лад, считаем от него это на любой, первый, второй и так далее. Аккордов всего два. D, M и C. Итак, есть, кстати, версия этой песни в другой тональности. Там можно найти, но если вбить по первым строчкам в том же контакте, то можно найти еще вот такую версию, где мы играем все то же самое, но ставим каподастер на пятый лад. Да, вот поставили на пятый лад. И играем то же самое. Ну, понятно. Так, ну я покажу вот именно эту версию, где я с первым ладом. В общем, аккорды всего два. D, M и C. Ставим D, M. На первой струне первый лад, на второй струне третий лад, на третьей струне второй лад. Так выглядит D, M. Пока мы первую струну делаем открытой, да, убираем палец. Оставляем только вторую и третью струну зажатой. И играем такой перебор. Четвертую, третью, вторую, первую вместе, потом четвертую два раза. Получается вот так. Ну, давайте закрепим. 4, 3, 2, 1 вместе, 4, 4. Теперь возвращаем палец на первой струне первый лад. Играем третью струну. Вторую первую вместе и потом четвертую. Получается весь аккорд вот так. Давайте быстренько еще раз пробежимся. То есть пока первая струна открытая. 4, 3, 2, 1 вместе. 4, 4. На первой струне зажимаем первый лад. Играем дальше. 3, 2, 1 вместе. 4. Второй аккорд С. На пятой струне третий лад, на четвертой струне второй лад, на второй струне первый лад. Играем пятую. Мы играем то же самое, только вместо четвертой струны пятая. Получается 5, 3, 2, 1 вместе, 5, 5. И теперь нам нужно зажать на первой струне первый лад. Как мы это делаем? Палец, который у нас стоит на второй струне, да, вот на второй струне зажат первый лад, мы им зажимаем мини-барре. То есть указательным пальцем, вот этой подушечкой, нам нужно зажать первую и вторую струну первый лад. Да, вот у нас палец вот так стоял, мы его просто опускаем и зажимаем сразу первую и вторую струну. И играем оставшийся перебор. Это получается третью, вторую, первую вместе и в конце пятую. И начинаем заново. Дайте С еще раз пробежимся. То есть поставили С, играем пятую, третью, вторую, первую вместе, пятую, пятую. Теперь на первой струне зажимаем первый лад, играем третью, вторую, первую вместе и пятую. И начинаем заново. В целом вся песня. Всем спасибо. Пишите, что еще подобрать. Всем пока.